Вот Храбкова, да? Конец Храбкова. А вот это вот быльняки. Деревню прикопали. Вон видно такие пространства. Вот это быльняки. Это все то же самое, Ксу-Паравичи. Это о том, как используются наши земли по назначению. Так вот тут росли тополя. Полз дорогу так. Дома были, деревни. Росли тополя. Во. С тополей остались только пни. А вон поле. Там совхозное. Так вот они хаты закорчевали. Хаты закопали, прикопали. Деревья повырезали. А пни остались. Так вот скажите, вот что вот это... Лучше они сделали или як? Я вот... Когда тут стояли деревья, мне кажется, дерево это хорошо, когда растет. Но если вы посрезали эти деревья, они вообще-то тут никому нахер не мешали. Но если вы хотели тут что-то сделать, вы срезали эти деревья, так вы же выкорчуете пни. Вы же доведите это дело до конца. Так пни оставили. Оставили пни. Оставили пни, оставили бардаки в это, да и все. И вон молодые побеги уже от тополей понарастали. И еще так и земля гуляя, и деревья спилили. Деревья кочегарку заперли мою куда, спалили. Коммунхоз. Я работал в кочегарке, так возили нам такие тополя. А вот это все так и осталось. Мусорка. Вот просто мусорка. И вот это так похозяйничали. Загидели, вот просто загидели. Кому они мешали это деревья? Никому. Вырезали, уберите, расчистите. Доведите дело до конца. Посейте эту же самую кукурузу нормально, поле сделайте. Так они его. Просто загидели землю, да и все. Бурьяны растут вот. А это нормальные латки земли. Там вот так вот тоже. Взять чапного вот так вот. От балды. Сделали? От балды вот, просто от балды. И все. Не убрали за собой до конца, не навели порядок. Аж видно глина, пески, что вот от хат были, что захоронили. Все. И что на этом кусочку земли будет? А ни хрена. Вот так вот оно будет буянить. Ну, это поля растут. Что уже порядок навели, тут так навели. И там он такой, воно. По деревню вот так вот все и иде на всю длину. По что была улица, дома и деревья, и оно все так и осталось. Больше согребли. Ну, это же расходы были, это же ресурсы тратились, бульдозеры тут это же равняли, пилили это все. Применялась аж техника, спецтехника, эскаваторы же какие-то. Да его просто так вот закинули, и все. И растела буда. По-хозяйски, конечно, все по-хозяйски. И таких кусочков, фух, сколько я насмотрелся. Вот так вот умирают наши деревни. Отмирает. Потому что если какая-то ще й теплилася жизнь, так приходят такие хозяева нащеруть, вот просто нащеруть. И все. Ой, оно ж было закопано, да? Вот куда, глядите, сельсовет, совхоз, куда? Вот оно ж было закопано, да? Он его
Засыпали желтой земелькой. О, от эса следы. И все. А дальше что? А дальше стопы. А дальше приплыли. Не довели до конца дела, не довели. Так а кто вот это вот? Это же объект принимался, правильно? Его же кто-то где-то расписывался, что мы сделали, мы ввели землю все в оборот. Кто-то за это получил бабло, кто-то за это получил премию, что все, мы в сроки уложились, мы сделали, навели красоту и порядок. Не, это не красота и порядок, это бардак. Локтев, это твоя территория. Это кусок совхозной земли. Ты за это отвечаешь, за вот это, что происходит на твоей земле. За вот эти бардаки. Тебе тут поставили хозяйничать. Так будь добрый, наводь порядки.